и сегодня мы будем делать Original Slime. Поехали! Первое, что нам нужно сделать, это вылить клей в наш контейнер, ну или же какую-то емкость. Выливаем. Уже вылила весь клей. Сейчас мы будем добавлять зубную пасту. У меня обычная Colgate, она трехцветная. Брать можно любую. Примерно вот столько. Вот так. И это все мы теперь перемешиваем. Я хотела вообще, чтобы у нас был белый слайм, да, как Original. Но из-за зубной пасты и новозапустителя, скорее всего, он белым не будет. Ну, сейчас посмотрим, все перемешаем, и тогда уже будем знать. Из-за зубной пасты он стал такого голубенького цвета. Ну, цвет неплохой, в принципе, все нормально. Ну, то, что трясется камера он вроде бы кажется чуть-чуть голубой, это прям как будто белый, но на самом деле он не белый, он прям голубой такой. Вот, мы добавили сюда уже клей и зубную пасту, и сейчас мы будем добавлять загуститель. В моем случае это персил. Добавляем. Я буду добавлять по чуть-чуть, потому что я хочу, чтобы у меня был слайм очень-очень-очень тянущимся. Вот, сейчас будем перемешивать. Но этого мало, так что я добавлю сразу побольше. Вот столько. Надеюсь, этого хватит. Персилом надо так, вот, поэтому напишите, что... Точнее, не думайте, что я много добавляю, да? Это нормально. Сейчас я вымешаю, и к вам вернусь. Ничего добавлять без вас не буду. Вот я помешала, он стал таким густым, но он не очень густой. Вот, поэтому сейчас, чтобы не переборщить с персилом, я буду добавлять раствор воды с содой. Здесь у меня сода и горячая вода. У меня ложка в саламе. Так что не обращайте внимания, сейчас вот я перемешала, и буду добавлять слайм. Один, и сейчас 3 ложки. Вот столько. И начинаем все перемешивать. Щепотка соды, добавляем ее. И так, и перемешиваем. Все, у меня там ложка. О, no. Все, перемешиваем. Ну, я даже не знаю, как это, понимаете? Может, мне добавить еще персила? Нет. Закрываем с вами. То, что камера закрыла просто. У нас тут такая. Сейчас мы мешаем. Достала слайм уже из коробочки. Он получился, знаете, такой даже как джагл. Сейчас. Вот, видите? Ну, мне это нравится. Он чуть-чуть прилипает. Сейчас я перенастрою камеру и вернусь. Удобнее смотреть. Получился вот такой слайм. Я не знаю, он, в принципе, он нормальный, да? Кликает. Вот так. Ну, он тянется, но не очень хорошо. И хотела сказать, что этот слайм я делала своей однокласснице. Вот. В принципе, он хрустит и тянется. Сейчас попробуем его растянуть. Он такой. Он и упругий, и нет. То есть вот так он тянется и порвался. Такой вот, да? Ну, такой вот слайм. В принципе, он нормальный. Правда, вот тут у меня на контейнере остались остатки, так скажем, этого слайма. Сейчас я попробую это все дело очистить. Вот так. В принципе, вот, очистили наш контейнер. Тут слайм непонятно откуда взялся. В общем-то, вот такой вот слайм. Вот такой вот слайм. В принципе, он нормальный, просто минус в том, что он плохо тянется. Наверное, я слишком много добавила соды или персила. Вот. Такого он голубенького цвета. Так что, кому понравилось, ставьте лайки, подписывайтесь на мой канал. И всем пока-пока.